самый массовый прилет. За все время не было таких прилетов раньше, чтобы погибло за раз столько людей. Так что люди просто пришли за пенсией. В центре вот это вот впервые, первые, прилеты. Обычно где-то по краям все, все равно цепляло. Пришли люди, говорят, помогите раненых там донести, там донести. Побежал смотреть, смотрю в и куча раненых, они говорят проще, говорят, поищи наши документы, мы там-то, там-то были. Я же пошел туда, туда, где сам эпицентр был, я там как посмотрел на все это дело. И знакомые, соседи, я знаю многих из них, но я там, там опознать никого невозможно. Они все черные и без одежды. Были, которые кричали, помогите там женщине знакомая там сзади, Так ну, она была в самой беседке, видели, там зеленая. Там лужи крови, там вот она кричала по помощи, звала на помощь, аж слышно было очень далеко.